ТТХ машини виконує свою функцію на ура, тому що вона розміновує мінні поля і вона дуже допомагає нашій армії. За три роки, що я в армії, вона багато нам в чому допомогла, і вона неодноразово використовувалась і досі використовується, допомагала і з її допомогою ми багато чого вигравали з нею. За моїми підрахунками, було 24 мінних поля Які вона розмінувала. Не просто бути командиром такої машини. Ти завжди переживаєш за свій за свою команду. Вона завжди має бути коло тебе. Ти маєш довіряти кожній людині, тому що склад цієї машини складається з чотирьох людей. І кожний за щось відповідає, в кожного є важна своя функція. І він має виконувати її на ура. Я два года конкретно в этом подразделении, и вот из этих двух лет, ну, думаю, более 200 выездов то есть было. Плюс утилизации, то есть боеприпасов, если ну, добавить тоже. Что такое победа в зоне АТО? То есть победа над кем, как бы? С той стороны, как бы, ну, я вижу таких же людей, как и с этой, ну, в принципе. То есть понятно, что как бы в данный момент они заняли противоположную позицию. То есть, если добиться территориальной целостности, как бы это один вопрос. Ну, конкретно для инженера-сапера победа будет, то есть, э, если будет на земле, как бы, на этой мир, и все эти мины и растяжки будут сняты и не будут нести вред, то есть, гражданскому населению. То есть не будет никаких самоподрывов и так далее. По поводу коллег с той стороны. Могу сказать, что коллеги бывают абсолютно разные. Конкретно был случай. Мы выехали на разминирование. Это было в районе шахты Бутовки, Зенит. Это на Донецком направлении, если имеете представление. Там была посадка, суть в чем. И нас прислали туда, ну, что какие-то непонятные действия были ну, в минном направлении. Ну, скажем так, какие-то мины там ночью поставили, или что. То есть никто ничего не понял. Ну, не было видно, не было возможности подойти. Это была серая зона. То есть наше подразделение, собственно, в нее выдвинулось под прикрытием пехоты, как бы, по-моему, второго батальона. Я уже, честно говоря, не помню, это было как бы, полтора года назад мы прибыли туда, прошли и заметили, что мины, как бы, которые они поставили, они поставили не, в ту, не в ту сторону. Ну, то есть, вроде все установили, вывели там какие на провода, какие на растяжки, но все, то есть, в свою сторону поставили. Ну, то есть, вот это конкретно случай непрофессионализма. Но, с другой стороны, видел и профессионализм. То есть, когда ставили вот так три фугаса, сматывали вокруг дерева, то есть, ну, как бы... И, ну, то есть, это тоже ночью, я вот не представляю, то есть, каким качеством должен обладать человек, чтобы ночью приползти к вражеской позиции, притащить туда три мины, поставить их на растяжку, то есть, ну, и уползти назад, ну то есть.